Всем привет! Сегодня с вами Джек Ток. Да-да, Джек Ток. И мы будем снимать очередную серию механизмов. Поехали! Механизмы, вот они все. Мы будем снимать какие-то. Мы снимаем, может, не так много механизмов. Потому что в последнее время я утратил серии, потому что у меня что-то случилось со скином. И поэтому я не снимал. Так, в общем, это мы делали в прошлой серии. Это я не знаю, кто поставил красный блок сюда. Да я, наверное, случайно. Все, больше красных блоков никаких лишних нету. Выбираем механизм. Следующий механизм по делу идет у нас. Это, конечно же, что у нас тут? Так, это, вот это. В общем, следующий механизм у нас не такой механический. Ну и механический, и не механический. Опля! Гадайте, что это? Вот. Так, вот. Ну, в общем, вот такой камин. Тут огнивы. Я его действия не буду показывать, не хочу огнивы тратить. В общем, тут два повторителя. Без задержки сюда. Или с задержкой, или без задержки. Ага, на полную задержку. Тут идет редстоун или красная пыль. Я буду нарезать ее редстоун, мне так легче. И повторители без задержки. В общем, сначала это липкие поршни. И они двигают адский камень. Тут заборчик. В общем, вот они двигают адский камень. Потом зажигается огниво. Можно было, конечно, поставить командный блок, как в портале ад. Хоп, и он спаунит огонь. Но нет. Сказать почему? Потому что это нельзя. Ну, потому что вы в выживалке не добудете этого. Как оно? Ну, командный блок. Его можно только в креативе. Ну, в общем, в творческом. Или можно скачать мод такой. Он сделан для выживалки чтобы можно было скрафтить командный блок. Ну, там крафты посмотрите. В общем, вот, глядите. Командный блок, то пишите, ставите ее вместо раздатчиков. Пишите также set блок. Эти тильды только не 2 и 1. 51 оставьте. А тут пишите посерединке минус 1. Это значит под ними. Вот. Под ними на один блок. Вот тут это значит. Ну, в общем, давайте я протестирую. Возьму огнивы. Чтобы заменить. Ну, все-таки, огнивы. Кстати, для вас, чтобы выживалки показывать, я хотел установить Too Many Items, ну, в эти программы всякие. Но не установились, у меня Майнкрафт вис, поэтому потом проблемы со скином, пришлось переустанавливать. В общем, вот. Хоп. А сказать, почему не работает, потому что я временно его отключил, просто так сломал, ну так. Когда я строил другой механизм, я нечаянно сломал. Так получилось. Все. Вот так вот. Все. Чах, вот он. Хоп. Все, вы видели это. Вам лицо не надо ломать, это я просто сломал. Нечаянно. Когда строил другой механизм, у меня не было железа. Но мы еще снимем сейчас еще механизм, потому что это будет уж слишком просто. Ну, не слишком, но слишком просто для вас. Вот следующий механизм. Генератор камня. Там вода. Тут лава. Ну, вы знаете такое. Поршень обычный. Тут два камня. И вот такая вот система. Вы ее сделаете. Вот я вот сейчас вам ставлю. Поставьте на паузу. Включите Майнкрафт и срисовывайте. В общем, она называется генератор булыжника. Нажимаете.
Булыжник генерируется не сразу, все-таки в замедленном действии. Я пытался замедлить поршень еще больше, но не хватило места, я так не рассчитал для большего количества повторителей с большой задержкой. Что видите, как оно? Камень образуется не сразу. В общем, вот так вот. Давайте срисовывайте. В общем, он идет, пока поршень не перестанет двигать. В общем, сейчас гляну. Туда куда? Слышь, отошли просто. Надеюсь, это не до этого механизма. Вы не знаете этот механизм. Все. Вы его не видели. Все, вот видите? Он больше не осиливает толкать поршень. Вот так вот. Берете кирку и... Ой, нет, вы не знаете этот механизм, я его нечаянно примил. Еху! И у вас куча булыжника, крафтите печку, в печке крафтите каменную кирку, включаете этот механизм, потом опять дробите булыжник и опять крафтите печку, потом каменную кирку и опять дробите его. Так у вас будет гора печек. В общем, вот так вот. Я, наверное, скоро выпущу еще некоторые разделы. Буду моды снимать, карты проходить. Там, например, буду механизмы с модами. В общем, вот так вот. Это такой механизм. Все, вы никакой механизм не видели. Вот, все. Вот так вот. Еще раз ставьте на паузу и делайте. И механизм с этим тоже. Ставьте на паузу и делайте. Ну все. Всем пока-пока. С вами был Джек Ток. Подписывайтесь. Тут-тунц. В общем, подпишитесь и поставьте лайк. Напишите хорошие комментарии про видео, что вам понравилось видео и что... Ну, не напишите, если хотите, напишите, но оно вам не могло понравиться, поэтому нет смысла писать, но просто напишите, и все. Всем пока-пока, как я уже говорил. Отключаю видео.